психогенный кашель. То есть есть такая, скажем так, соматофорно-вегетативная дисфункция, то есть кашель. Кашель, и люди ходят по врачам, значит, думают, что у них бронхит, там, астма, там, еще что-то, какое-то там, аллергия какая-то, там, ну, в общем-то, разные диагнозы могут ставить, но причина здесь в том, что психоэмоциональная составляющая называется соматофорно-вегетативная дисфункция дыхательной системы в виде психогенного кашля. То есть, или когда повышается тревога, человек еще чаще начинает кашлять, или в течение дня подкашливает, а мокроты нет, воспалительных явлений нет, там и проходят разные тесты на глистов, и на аллергены какие-то, но эффекта нету, от лечения ничего особо не находит. Но при назначении противотревожных препаратов, транквилизаторов, сразу чувствуется, что уходит этот кашель. Допустим, гидазепам применяется несколько дней, и если кашель снижается или уходит, то понятно, что есть психогенный кашель, и надо назначать антидепрессанты, потому что здесь надо лечить длительно. В чем смысл? В чем смысл? В том, что из-за тревоги, из-за нарушения режима трудового-отдыха нарушается работа вегетативной нервной системы. То есть не обязательно это будет идти по сердечно-сосудистой системе или по кишечнику в виде поносов, там, запоров или тахикардий по сердцу, или давление повышения. То есть здесь может пройти и по дыхательной системе в виде вот такого психогенного кашля. Так что обращайте на это внимание, и нужна правильная диагностика и правильное лечение, и все будет в порядке. Спасибо за внимание.